Забытые ударят годы, как одноклассник по плечу, воспитанник сырой погоды. Я другой не хлопочу, закутанный в дожди и холод. Фасад Петровского дворца стал для меня еще со школы привычным, как лицо отца над городом войной разбитым. Светлело небо по ночам, он был мне каждодневным бытом, и я его не замечал. Атланты каменные, братья, и кони черного лития, без них не мог существовать я, как без еды или питья не существуют. Мне казалось, что всадник с поднятой рукой музеев чопорные залы, мост, разведенный над рекой, и шпиль, мерцающий за шторой, домашней обстановки часть, простые вещи, без которых прожить немыслимо и час.